Господь, ты исцеляешь мою плоть, мой всемогущий Бог. Где бы я ни был, ты со мной, слышу повсюду голос твой, мой вездесущий Бог. Иисус, Агнец Божий, достойный имени своего. Позор мой, грех на крест, благословлю имя Твое, ты для меня все. Я упал вниз, ты поднял вверх, жаждал я, ты мне дал воды, ты для меня все. Иисус, Агнец Божий, достоин имени своего. Иисус, Агнец Божий, достоин имени своего. Святой Всемогущий Бог, слава Тебе! Как горы окрест Иерусалима, так Господь вокруг народа Своего, мы благодарим Тебя за то, что Ты с нами. Благодарим Тебя за то, что Ты высокий и превознесенный. Ты презираешь на человека, и Ты любишь человека, Господи. Ты любишь нас. Благодарим Тебя, Святой Бог Израилев, что мы можем приходить к Тебе. Благодарим за то, что Ты ныне открываешься всем человекам. Благодарность Тебе, Господь. Благодарность Тебе за то, что Ты святой, высокий Бог. Ты снисходишь до человека. И подходя к Тебе, мы просто трепещем перед Твоим величием и с благодарностью, Господь, что вообще можем подойти к Тебе, Господь. Благодарность Тебе за то, что милость Твоя превозносится над судом. И поэтому мы все живы еще здесь и дышим, надеемся, верим и уповаем и славим Тебя. Благодарность Тебе за то, что мы не разбились об Твою святость, об Твои законы, но милостью Своей Ты помиловал нас. Сын Божий стал как человеки, чтобы люди стали подобными Сыну Божьему. Благодарность Тебе за то, что мы можем смотреть на Тебя и со временем преображаться в образ Твой. В нашем разуме, в наших чувствах, в нашей жизни. Слава Тебе, Святой Бог, что Ты открылся нам. Слава Тебе.